Вкусного всем! Знаменитое блюдо страны Басков, родиной которого является юго-запад Франции, весьма популярно не только во Франции и Испании, а и по всему миру. Эта визитная карточка Басконии представляет собой обжаренную курицу в овощном перечном соусе с добавками. Некоторые из них обязательные, некоторые используют только в некоторых регионах страны, разделенные границей между Францией и Испанией. Об этом мы расскажем во время знакомства с ингредиентами и по ходу рецепта. Прежде всего это конечно же курица. Можно разрубить целую, можно как я взять только корочка. Обязательные ингредиенты овощи. Чеснок, лук, помидоры и сладкий перец. Перец желательно красного и зеленого цветов. Тогда блюдо будет аутентичным. Сочетать в себе цвета национального флага басков. Бело-зелено-красного. Острый перец также является обязательным, но с нюансом. Традиционно в блюде используется перец эспелет, который в наших краях редкий гость. Он похож на чили или хабанера, но менее острый, поэтому мы заменим острым, но удалим его до конца приготовления. Необязательные, но придающие дополнительную красоту вкусу, опции: белое сухое вино, колбаса чариза и яйца. Букет гарни в нашем случае это свежая петрушка, сушеный тимьян и лавровый лист соль и перец, возможно еще добавка сахара, если помидоры кислят, и оливковое масло для жарки. Сначала, конечно, подготовка продуктов. Разрежем окорочка на две части и посолим, поперчим их хорошенько и отставим в сторонку. Необходимо, чтобы курица была просолена перед жаркой. Лишнюю соль она отдаст в соус, который мы почти не будем солить. Перец очистим от перегородок и семечек, и плодоножки. Для этого блюда, повторюсь, желательно двух цветов. Из уважения к флагу басков. Бело-красно-зеленого, где за белый у нас будет отвечать курица. Но не совсем, мы ее еще подрумяним. И нарежем перец полосками. На сей счет нет одного мнения, я в смысле ширины полосок. Я нарежу небольшие. Острый перец тоже очистим. Семечки в нем концентрат остроты. А нам не нужно очень острое блюдо. Острота должна быть легкой, только для пробуждения аппетита. Нарезать его дополнительно не будем, мы его удалим до конца приготовления. Лук измельчим небольшими кубиками, как и чеснок. Сочетание лука и чеснока в соусе – фирменное влияние средиземноморской кухни. Очередь помидоров. Их нарежем кубиками, они создадут основу соуса. Конечно, лучше всего для этого придутся испанские помидоры. Они а слажи наших, ну настоящие фрукты. Если используете помидоры средней полосы, придется еще немного добавить сахара. Кощунство, но ну, надо же как-то выкручиваться. Чтобы достичь настоящего вкуса курицы по-баскски, колбасу чариза нарежем полосками. Вообще это не обязательный ингредиент. Чариза добавляют в курицу в испанской части страны Басков. Во французской иногда добавляют байонскую ветчину, такой сыровяленый окорок. А иногда кроме курицы ничего мясного и не добавляют. Но я рекомендую именно чариза. Это нечто для подобных блюд. Начнем готовить на плите. Разогреем оливковое масло в сотейнике или утятнице. Желательно толстостенной. Некоторое время она у нас будет томиться на небольшом огне. А пока огонь средний, добавим лук и чеснок. Начало характерное для Италии и южных районов Франции и Испании. Ну или для всего Средиземноморья. Масло насытится вкусом и запахом чеснока и лука. Это с минуты две. И добавляем перец. Сладкий. Надо его размягчить до добавки помидоров. Ему дольше готовится. Делаем огонь ниже среднего и накрываем крышкой. 5 минут тушения. После этого добавим помидоры. Перемешаем. И оставим томиться на малом огне еще 20 минут под крышкой. А пока овощи томятся, обжарим курочку. Только обжарим. Нам нужно придать запах и цвет жареной курицы. Готовится она будет потом в соусе поэтому огонь максимальный. Обжариваем 1-2 минуты с каждой стороны. Жарим партиями. Нам нужна поджаристая корочка. Если все вывалить на сковороду, она начнет тушиться и отдавать сок. А нужна сочная курочка внутри и ароматная снаружи. Пока обжаривали курицу, овощи протушились и создали соус пиперат. Так его там называют. В который мы добавим вино. Это уже влияние Франции. В испанской части добавку вина не приветствует. А я приветствую! Люблю добавлять вино при тушении. Только вино должно быть хорошим, качественным. Не оскорбляйте традиции. И выкладываем курицу. Как бы погружая в соус, но не до конца. Она поделится своим соком, возьмет что-то из соуса, но останется поджаристой снаружи. Выложим чариза. Я намеренно не перемешал его с соусом. Оно отдаст не весь свой вкус соусу. Останется и в колбаске и ее пикантность. Добавим лавровый лист и сушеный тимьян, а также свежую петрушку. Такой вот букет гарни по нашему. И накрыв крышкой тушим минут 35. За 10 минут до конца попробуем соус. добавим острый перец. Если необходимо, досолим. А может и сахара чуток добавим, если помидоры были кисловаты. И еще потомим оставшиеся 10 минут. Окончание приготовления. Удаляем наш букет гарни, петрушку и листики лаура. А также острый перец. Если оставить, будет слишком остро. Это все-таки не спилет. Раздвигаем кусочки мяса и выпускаем туда яйца. Что-то от шакшуки. Это уже арабское влияние на баскскую кухню. Вообще иногда этот соус готовят без мяса. Выпуская яйца, такая вот баскская яичница получается. В цветах флага все по феншую. Хотя и очень похож на своего семитского родственника. Белок свернулся и можно подавать. Подают это блюдо, как правило, с рисом. Это очень колоритно, очень ароматно и очень вкусно. И очень посредиземноморски. Хотя сама страна Басков не находится на его побережье. Но впитала в себя традиции и вкусы соседних стран. Как же это вкусно. И можно есть даже холодным. Хуже не становится. Хотя, как по мне, горяченькое самое оно. Все отмечают, что каждая ложка отличается по вкусу от предыдущей. Яйца, колбаска, курочка, овощи. Каждый кусочек сохранил свой вкус. И каждый укус разный на вкус. Приятного аппетита! Я на СРТ, это он и им. Что означает в переводе с баскского «Ешьте, пока не наедитесь». А вам спасибо за просмотр видеорецепта. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!